Здравствуйте, участники группы. Как обещал, как просили, скидываю видео по поводу звука, который меня беспокоит. Он примерно вот такой. Может быть, плохо слышно? Он появляется при ускорении где-то на 40 и 60 километрах, когда обороты достигают примерно 1000-1500. Когда давишь на педаль посильнее, они пропадают. Не знаю, конечно, почему. Возможно, не хватает топлива. Попробую еще раз. Вот такой вот звук. Спасибо.